Уже 20 лет я живу в своем городе под небом. Сегодня не должны звучать слова «Пандеровец», «москаль», «израдный». Украинцы, не допустите кровопролития. Мы – свободолюбивый, дружный народ, который заслуживает только счастья на своей родной земле. Привет. Я с самого рождения живу в Мелитополе и очень часто путешествую по разным уголкам своей страны Украины. Мне нравится от Карпат до Крыма. Украинцы, давайте не будем делать войну. Я не просто патриот своего города, я патриот своей страны. Я очень люблю Украину, и поэтому все, что происходит в ней, делает очень больно. Я хочу, чтобы моя страна оставалась единой и не было войны. Я с народа, я живу в своем улюбленном месте Мелитополе, но все равно спілкуюсь украинскую мову, Вот это мне нравится. Я против того, что происходит в нашей Украине. Это же неправильно. Мы же Я преподаватель английского языка. На своих занятиях. Я стараюсь привить студентам любовь к слову, но прежде всего моя самая главная задача является научить их любить людей другой страны, любить Великобританию, уважать традиции и обычаи этой страны. И в свете сегодняшних событий мне бы хотелось, чтобы все люди независимо на каком языке они разговаривают? На украинском, русском, английском, татарском, болгарском. Относились друг к другу одинаково хорошо. Я хочу мира в нашей стране. Привет, меня зовут Олеся. Я родом из Західної Украины. Живу я в Малитополе больше трех лет. Мне это очень нравится. Я бывала в Крыму, я бывала в разных районах нашей страны. И я хочу сказать? Я мы все украинцы. Давайте руйнувати старотипу, повалювати кордони. Немає сходу і заходу, немає Кацапів і бандерівців. Є єдина країна, яка в собі неймовірну енергію. Я не хочу війни. Я за мирну державу. Слава Україні! У мене є мечта. Я хочу обі всю країну побувати во всіх містах нашої країни. Но при цьому я не хочу пересікати кожен раз границю. Ми єдиний народ існує такий вираз. Той хто взяв до рук боча від нього і загине. Я хочу пожелать всем украинцам, гражданам світу, чтобы им никогда не доводилося брать на руку Друзья, давайте ценить мир мирное время, а не в военное. Я против войны. Я родом из Крыма. У меня очень много родственников Я не хочу, чтобы в нашей стране, наша страна делилась. Я хочу, чтобы у нас был мир. Я живу в городе Мелитополь город интеркультурный город здесь живут очень много национальностей разных народов мы все за толерантность за мир и за дружбу. нам не война. я против войны. я против войны. я против войны. Украинцы, давайте єднатися. Досить боятися бути собою.